Слава Украине! Друзья, сегодня правый сектор вместе с представителями добровольческого рука АУМ, Черным комитетом и простыми бойцами с фронта проводит свою сегодняшнюю акцию. Я напомню смысл, почему мы собрались здесь. Потому что нынешняя власть смело раздает гражданство всем, кто, кто только выгоден президенту. Мы знаем, что гражданство дали так называемым министром иностранцам. Гражданство в течение там, трех или четырех дней дали Марии Гайдар, без относительно всей ее деятельности, ей дали по процедуры. я напомню, что когда давали гражданство министрам иностранцам, то Порошенко заявил еще несколько месяцев назад, почти полгода назад, что я дам гражданство всем, кто был на фронте, кто воевал на фронте. Они пришли в Украину воевать против российской агрессии. И они воевали против российской агрессии. И... Українська держава, за яку вони воювали, за яку вони гинули, тому що все циноземці, які воювали за Україну, є і загиблі, їм віддячила тим, що зараз хочуть вигнати назад на свою так звану Батьківщину. Що, що ж їх чекає там? Громадян Білорусі і Росії чекає там тюрма, чекає там смерть. З грудні минулого року Порошенко Верховна Раді України заявив, що всі громадяни іноземних держав, особливо росіяни і Білоруси, які воюють на стороні України, вони автоматично отримають громадянство України. Пройшло вже більше року і нікому громадянство не дали. Ми будемо наполягати на тому, щоб ця влада дала громадянство або принаймні право на проживання всім всім бійцям добровольчих батальйонів і Збройних сил, які захищали Україну на фронті. І, і те, що Порошенко відмовляється до сьогодні це зробити, це не просто несправедливо. Це в тому числі говорить про випірковість нашого. Президентського правосуддя, тому що Маша гайдар, як ми вже згадували, отримала громадянство за три дні без жодних проблем. А скажімо, Артем Скорпацький багато років не може його отримати. Ну, Можна осторожніка, будьте добре, не амайки. Виходь не давай даймай. Ну, мы видим, что нас, короче, не хотят слушать. Мы вообще не говорим тут про беженцев. Мы говорим про ситуацию с гражданством. Поэтому мы... В принципі, ми ж не Ну, Начальник управління стоїть, хай вийде скажет? то. Хто начальник управління? Чому я не виходжу? Я вийшла, я до вас говорю, я вам даю коментарі. Ну, Ви маєте можете... Ну, люди, зараз вот, Щас навіть показувати. Це українці, які будуть вам зарплату. Ви йдіть, зробіть, що не брати. От так, от. От. <рісту> оформіть його. Вот паспорт даю. Если есть основания, вы сдавать документы, документы мы... А сделаем. если нету оснований, пусть поедет, расстреляют? При чем тут а? Стреляют? Скажите, что президент взбрехал. Да, я того, чтобы, а чтобы получить, получить а себя каким-то образом, легализовать да. на территории Украины, да. нужно... Да. Вот вы въехали да. когда на территорию? Забай. Пятый О, месяц, да? А а ну, получается... Я да. вам скажу. С фронта, с фронта можно пересечь границу? Нет. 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 Мы все Прош... Просрочили найдем... недавно, да? Теперь ему штраф, вы а там тюрьма. Чтобы вы знали, вы видите, почему да, не вы можете да, вы может помочь. Мы видим, что на самом деле происходит. Нам Хочу. просто отказываются, но все откровенно будут. Мы сейчас попросили, пусть назовут хотя бы одного добровольца. Смотрите, для приобретения гражданства людей, которые воевали, перед тем, как получить гражданство, они должны отрымывать статус беженца. Статус беженца. И после этого, после этого мы принимаем только документы на гражданство. Или гражданство принимается по территориальному походжению, ну, если там кто-то родился, по периоду проживания на территории Украины. И одна из статей, это получается статья, когда по предыдущий этап, предыдущей, там, это статус беженца. Просто так вот, что человек, предположим, месяц пробыл в зоне АТО и он ä, имеет ä, право приобрести гражданство, по это ä, не имеет места быть. Че были такие выпады, что людина, которая пришла в зону АТО, отрвала статус беженца и отрвала гражданство в АТО?

У меня нету документов, которые подтверждают, что я не вижу, что вот мы сейчас говорим общем. На вот эти вопросы, которые сейчас вы говорите, я должна иметь заявление и я должна видеть, когда принималась, немалое количество Подождите, вы говорите воюет? У, у нас принято, у нас идет сейчас, у нас не война идет, у нас идет антитеррористическая, нас получается, ну а то вот в этом все. Ви зараз оперечуєте полечу про це. Якщо людина, наприклад, немає має для отримання громадянства, вона не жива, наприклад, на території не має бути територіальній роззнації, чи може за них хтось поручитися, От як це було в випадку Сергія Гайдар, президент, аванковити на зазвичай. на державный интерес тут только вот то, что является это для государства для государства это личное лично значимо. и что она в общем в общем, значит, для государства имеет вес. А кто это значит, определяет? То есть Человек, у которого два родных града, он не представляет интерес для этого Это, идет, это идет на Скажите, когда вот могут, могут прийти наши активисты, подать а, заявление? Вот я, скажите, когда, конкретно. Хорошо, давайте, это вот я журналистам говорю. Лично я, конкретно Артем Скоропадский, активист правого сектора, был на фронте, живу тут много лет. У меня есть справка об отсутствии судимости, у меня есть справка от правого сектора, что я принимал участие в боевых действиях, у меня есть паспорт. я со всем этим хозяйством приду сюда и потом, не знаю, напишу у себя в фейсбуке как, или, на, или на сайте правого сектора, как ко мне отнеслись, приняли документы, что мне сказали. И вот мы убедимся в правоте вашу слова.